Розпочалось засідання міського штабу з підготовки житлової інфраструктури до роботи в осінньо-зимовий період з інформації про те, які завдання ставить перед надавачами комунальних послуг новий міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимир Гройсман. Задача поставлена усилить проплати і привести їх в соответствие. К сожалению, ми маємо определенное снижение оплаты потребителей услуг предприятий теплокоммунэнерго. Поэтому необходимо все меры принять для того, чтобы расчеты за, особенно за тепловую энергию, за газ, были приведены в соответствие согласно тем графикам, которые мы составляли с вами. Могу сказать, что в 2013 году практически до 98% эти расчеты были доведены. Сегодня, к сожалению, по городу Кривому Рогу идет где-то на 18-22-23% снижения этих платежей. Поэтому просьба такая соблюдать, и вернее контролировать соблюдение договорных условий с каждым потребителем и качественно обеспечивать выполнение своих договоров. Потребує покращення ситуація з розрахунками за енергоносії та комунальні послуги. Завдання у місті – не допустити накопичення боргів у цій сфері, йшлося на засіданні штабу. Сума средств, або об'єм підготовки к осінньо-зимньому періоду 2014-2015 року напряму залежить від рівня проплат. І від того, скільки кровлі буде відремонтовано, і внутрідомових комунікацій, скільки буде замінено, скільки буде підвалів осушено. Это все зависит исключительно от уровня проплат. Потому что оплата со стороны жильцов за оказанные, фактически оказанные жилищно-коммунальные услуги, это на 95% основной источник, за счет которого предприятия готовятся к работе в осенне-зимний период, для того, чтобы качество своевременно и в полном объеме. Поэтому у меня есть убедительная просьба ко всем жителям нашего города не снижать уровень проплат. На засіданні проаналізували роботу зі зверненнями громадян на минулому тижні. Про це членам міського штабу звітували керівники підприємств надавачів комунальних послуг. Факти повторних звернень громадян Олександр Катриченко назвав неприпустимими. Поступило більше 100 обращень від жителів граждан нашого міста исключительно по вопросу оказання жилищно-комунальних услуг. Не в полном объеме, не своевременно, касаемо проплат и так далее и тому подобное. К сожалению, проанализировали мы детально эти 103 обращения, которые поступили в органы местного самоуправления. По той информации, которую заявили жители в своих обращениях, 46 обращений, а это мало не мало, 45% от общего количества обращений, которые зашли на прошлую неделю, это те обращения или обращения тех граждан, которые предварительно уже к исполнителям услуг обращались. Звернув увагу на певні недоліки у роботі ЖЕО та управителів з пожежної безпеки начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконкому міської ради Сергій Жупінас. Проведя аналіз цього року за январь и февраль месяц, докладываю, что подразделениями пожарно-спасательной службы было осуществлено в январе 88 выездов на ликвидацию пожаров разных ситуаций. Из них на подвальное помещение, где находился мусор, матрасы и прочее, было 8 выездов. На этажи, где происходило нахождение также мусора, коротких замыканий электропроводки, это тоже ведет вопросы наблюдения пожарной безопасности на домах жилых 6 раз, а также на ликвидацию мусора на открытых территориях возле домов 12 раз. По февралю месяцу подразделениями было сделано 55 выездов, из них, соответственно, по подвальным помещениям 6, по этажности 3, а также мусор на открытой территории 8. Поліпшення платіжної дисципліни у сфері комунальних послуг та робота зі зверненнями громадян залишатиметься на постійному контролі міського штабу.